Привет! С вами Сегодня у нас Лего Мексонат Ультимейт Наборы! Да-да, здесь все Ультимейт Наборы, все шесть, и во втором году их будет четыре. И то это про Лего Мексонат У нас сегодня... Мы начнем все Ультимейт Наборы. Сегодня мы начнем с Клея! на эксосилы, сканируйте пока что. Здесь есть огненный дракон, меч торнадо и защита. Здесь его доспехи классные. Здесь мы видим два, второе выражение лица. И этот наборчик стоил 260, 260 гривен. Смотрим на саму мини-фигурку. Вот это Клей. У него есть на меч. Меч Торнадо. И у него прикольный шлем. Все светится. И она красная. У него еще есть две на Эксосила. А, да. В инструкции, например, машине Молтера, колесница монстров и техноконник Ланса, вы можете заметить в конце инструкции мостов можно найти на силу Дракон Мэй. Стремительная атака, а в некоторых наборах, например, лошадь ланца вы можете найти электрический конь ланца и... Б... Ну, лечебного ПК. Я вам не буду показывать. Здесь мы видим Некса Силы. Здесь есть прикольные вот такие детали. Видите? Здесь прикольный щит. И здесь можно все вставлять наверх. Эта мини-фигурка сама по себе крутая и эксклюзив. Следующий выпуск сегодня выйдет, но некоторые выпуски выйдут в воскресенье в следующем году. Ну, это я шучу. Какого Здесь у меня новый фон. Ну, сколько мозг? С вами был Слайд. И не смотрите в комментах, когда Стас. Говори по -громбе.